Абхазия является невероятно теплой, красивой республикой на Кавказе. Народ, который проживает на территории Абхазии, славится своим гостеприимством, очень ценит свою историю, культуру, свою религию. Огромную роль сыграл в возрождении Коммунистической партии Абхазии Лев Нурбиевич Шамба. Благодаря его очень активной, плодотворной работе на сегодняшний день Компартия Абхазии является одной из ведущих политических сил на территории Абхазии. Лев Нурбиевич – это тот человек, который не просто гениальный руководитель, он очень хороший воспитатель. Он воспитал очень хорошее поколение, воспитал новую плеяду молодых руководителей коммунистического движения, Коммунистической партии Абхазии. И недавно новым руководителем Коммунистической партии Абхазии стал Бакур Бебия. Я могу сказать, что это очень талантливый, очень энергичный молодой руководитель, максималист, человек, который очень любит свою родину, очень любит людей, которые проживают на территории Абхазии, готов сделать все для того, чтобы эти люди достойно жили на своей родной земле. В недавнем разговоре с Бакуром я его спросил, вот как ты себе понимаешь, основная задача Коммунистической партии Абхазии. Он мне ответил, что я считаю, что на территории Абхазии все должно быть во благо человека труда. Тот, кто работает, должен иметь возможности достойно, хорошо жить на своей родной земле. Должен иметь возможность кормить свою семью, достойно воспитывать своих детей, чтобы наши старшие имели достойную старость, наши младшие имели хорошее детство. И вот ради того, чтобы наш многострадальный народ мог достойно жить на своей родной земле, мы готовы работать днем и ночью. Это, мне кажется, слова очень достойного человека, руководителя. Я убежден, что Бакуру удастся со своей командой сделать все, чтобы на земле Абхазии всегда был мир, соблюдались великие традиции, великая история, великая культура была сохранена на территории Абхазии. Я убежден, что те молодые ребята, которые сегодня идут в коммунистическую партию, а надо сказать, что очень серьезно молодился состав Коммунистической партии Абхазии, и очень много молодых ребят по зову сердца осознанно идут в ряды Коммунистической партии, становятся рядом с Бакуром, рядом с его командой. И также с одной мыслью – сделать достойной жизнь на родной земле. Земля Абхазии – многострадальная земля, но это выдающаяся земля, великая земля. И я уверен, что при поддержке Коммунистической партии Российской Федерации, его руководителя Геннадия Андреевича Зюганова, при поддержке Союза Компартии СКП КПСС, неотъемлемой частью которого является сегодня Коммунистическая партия Абхазии, все эти задачи вполне возможно решить. Основная задача, которую ставят перед собой коммунисты Абхазии, это интеграция в экономическое и политическое пространство Российской Федерации. Навеки с Россией – вот что написано на дверях Центрального комитета Коммунистической партии Абхазии. Когда мы спросили молодых ребят, вновь вступивших в Коммунистическую партию Абхазии, как вы видите свое участие, свою работу в рамках СКП КПСС, в один голос всеми было сказано, что мы будем делать все для того, чтобы возродить новый союз братских народов. Новый союз, где все люди будут равноправны. Сделаем все для того, чтобы возродить наш бывший Советский Союз, о котором наши родители очень много нам рассказывали. Я считаю, это очень достойная молодежь, очень достойная задача. Все прекрасно понимают, что по отдельности сегодня сильными мы никогда не будем. Невозможно представить себе Россию без Абхазии, а Абхазию без России. Это невозможно сделать. Я уверен точно так же, как без объединения всех республик бывшего Советского Союза. Я уверен, что эти молодые ребята, которые сегодня пришли в Компартию Абхазии, пришли в Компартию Российской Федерации, Компартию Украины и всех остальных республик Советского Союза, сделают все для того, чтобы возродить новый союз братских народов. В рамках комитета по делам СНГ, я работаю заместителем председателя комитета, могу сказать, что огромную работу сегодня депутаты парламента Абхазии проводят не только у себя на территории, но по всему
постсоветского пространства особо активно сегодня не участвуют во всех странах СНГ. Конечно, сегодня есть вопросы, очень сложные вопросы, но то, что сегодня без совместной работы мы не сможем преодолеть те проблемы, которые стоят перед нашими государствами, для того, чтобы сделать жизнь наших людей комфортной, понимают все. В прошлом году мы отметили 75-ю годовщину нашей Великой Победы. Абхазский народ внес огромную лепту в то, чтобы 75 лет, 9 мая, мы совместными усилиями могли водрузить красное знамя над Рейхстагом. Хотел бы сегодня поблагодарить Коммунистическую партию Абхазии за особое отношение к ветеранам Великой Отечественной войны. Их осталось очень мало. Но почет, уважение всем тем, кто ценой своей жизни добыли нам тогда победу. В прошлом году в рамках Союза Компартии по инициативе лидера Народно-патриотических сил России, руководителя Союза Компартии СКП КПСС Геннадия Андреевича Зюганова мы организовали акцию «Сад жизни, сад победы». Во время Второй мировой войны в Советском Союзе погибло 27 миллионов человек. В память о каждом погибшем во время Второй мировой войны в рамках СКП КПСС на всей территории бывшего Советского Союза будет высажено 27 миллионов саженцев. Я благодарю коммунистов Абхазии, которые приняли самое активное участие в этих мероприятиях. Благодарю их за очень честное, доброе, чистое отношение к нашей Великой Победе. Благодарю их за проведенную колоссальную работу и особое отношение к нашим ветеранам Великой Отечественной войны. Народ Абхазии несли огромную лепту в эту победу, поэтому еще раз хотелось бы поблагодарить и руководство Абхазии, и всех жителей Абхазии с тем, что они по-особому, по-доброму относятся к нашей великой истории, к нашей великой победе. Не случайно в России наше руководство говорит о том, что наша великая победа – это та скрепа, которая связывала, связывает и будет всегда связывать наши великие народы. Желаю удачи и успехов своим коллегам, своим друзьям в Абхазии. Бакуру Бебия желаю успехов. Я уверен, что со своей командой ему удастся сделать партию парламентской партией. Наша Компартия Абхазии всегда была парламентской партией. Я уверен, что мы возродим эту традицию. И очень достойно в парламенте коммунисты будут представлять интересы человека труда. Я хочу поблагодарить весь народ Абхазии за особое отношение к нам, к россиянам. Я очень ценю наши братские, добрые, теплые отношения. А как осетин хочу пожелать всем вам мира, счастья, добра, ну и всем нам здоровья. Сегодня нам это очень нужно. Сегодня важнее здоровье наших родных, близких, наших друзей, наверное, ничего нет. Поэтому желаю вам здоровья.